Море для меня что-то таинственное и загадочное. Глядя на глубину синей воды, мое воображение рисует всякие картинки. Мир под водой яркий, жизнь морских обитателей просто кипит. У всех свои дела и обязанности. Я хотела бы хотя бы на один денек стать рыбкой, чтобы повидать, как же живется внутри этого прекрасного моря. Для меня слово «море» означает релакс и спокойствие. Едешь ты 2 дня на море, приезжаешь весь усталый, а потом забегаешь в теплую воду. Я люблю читать книги под шум волн. Мне нравятся жанры фантастика и приключения. Эти 2 жанра отлично подойдут для отдыха у берега. Для меня море значит отдых, на котором ты веселишься, познаешь новые места, знакомишься с новыми друзьями, появляются новые впечатления, о которых ты можешь рассказать своим друзьям или родным, и они за тебя будут рады. Если даже кто не ездил на море, я надеюсь, что у них остались такие же впечатления, как и у меня. Море у меня ассоциируется с приключениями, весельем и чем-то отдаленным от жизни. Море – это перезагрузка, когда ты забываешь о ежедневной рутине. Заводишь новые знакомства, бегаешь, веселишься. От этого остается очень много разных эмоций, которые ты помнишь еще всю жизнь. На море у меня произошло очень много разных приключений. И решила я поучаствовать в конкурсе, чтобы передать все эти эмоции. И чтобы показать людям, как многогранно значение слова «море». Для меня море – это корабли. Помню, как-то летом с семьей катались на теплоходе. Вокруг теплохода плескались голубоватые волны, рыбки, кораллы, а вокруг плыли огромные сухогрузы. Они очень большие и красивые. Чаще всего они красного цвета. На них большие, огромные коробки, в которых лежат грузы. Мне очень нравится рассматривать эти кораблики. Море для меня является ярким примером нестабильности в жизни. Она никогда не бывает постоянно спокойным, но также никогда не бывает постоянно бушующим. Хочу сказать, что большинство воспоминаний с морем у меня связаны именно с матерью. Сразу всплывает в памяти то, как мы с родителями и младшей сестрой отправлялись в долгое путешествие до моря. Каждая наша поездка до него составляет около 2 дней, что для меня довольно долго. Но как только мы достигаем поставленной цели, эти прошедшие 2 дня кажутся ничем по сравнению с возможностью охладиться в полупрозрачной воде. Так могу сказать, что море для меня играет роль некой мотивации в жизни. Большинство людей, безусловно, любят море за его бескрайность, за его могущественность, за его красоту, за бурные волны, за штиль. Я тоже не исключение. Я с морем познакомилась только 2 года назад. Конечно, встреча эта запомнилась мне на всю жизнь. И море служит не только для меня, но и для всех моих знакомых источником вдохновения. И море часто сравнивается с другими вещами. В моем понимании море – это отражение внутреннего мира человека, его эмоций, его настроения. И я часто использую такое выражение, как «я получила море эмоций». Будь то от встречи с друзьями, будь то от какого-то мероприятия, от книги, от песни, от музыки, от спектакля. И, наверное, все-таки море для меня – это в первую очередь эмоции. Море – какие-то безграничные и бессмертные воды. Я представила, что я стою и смотрю на море. И, наверное, мне придет в голову мысль про книгу Хемингуэя «Старик и море». Это та книга, которая напоминает мне о силе человеческого духа. Уже с возрастом очень тяжело отвечать на вопросы, какая у тебя цель в жизни, в чем смысл жизни. А книга про море напомнила мне, что смысл жизни – это есть тот путь, по которому мы идем. И не обязательно, совсем не обязательно добиваться какой-то цели на этом пути. Ведь самое важное – как ты идешь по этому пути. Но вот такие ассоциации у меня со словом «море», может быть, потому, что я преподаю литературу. А сейчас мы с вами идем дальше, на пути к Северному полюсу. И вы только посмотрите, какой обалденный у нас открывается вид. Это бухта Тихая, и кажется, что мы первые, кто нарушает ее тишину. Заметьте, какая маслянистая и зеркальная вода, в которой отражается земля Франца Иосифа. И это последняя земля на пути к Северному полюсу.
Этот архипелаг, по сути, камень и снег, где на 1000 километров вокруг не растет ничего, кроме мха, лишайника и несколько травок.